У студії програми Молодіжний портал гості пропоную важливу тему для розмови. Одна з останніх епідемій сучасності, захворювання віл інфекцією і снідом. Особливо актуальна ця соціальна проблема для молодіжної аудиторії здоровий спосіб життя важливе питання. Вітаю вас в нашій студии, Светлана. Яким чином подтримую тему здорового способа жизни на областном уровне, які заходи проходять? Добрый день, большое спасибо за то, что вы эту тему поднимаете. Это действительно очень актуальная тема для молодежи. И хотелось бы поблагодарить госадминистрацию, которая поддерживает все проекты, связанные с профилактикой негативных явлений, с пропаганды здорового образа жизни. Это и директора департамента перепелицы Дмитрия Ивановича, это и Евгений Евгения Евгеньевича Савина, то есть те, которые непосредственно на областном уровне курируют эти вопросы. И, конечно же, в рамках исполнения наших грантов, которые вот мы сейчас успешно реализуем, гранты президента для одаренной молодежи, мы, как одно из направлений волонтерской деятельности, видим для себя пропаганду здорового образа жизни. И ряд акций постоянно проводится. Вот совсем недавно это был Неделя толерантности, которая проходила, И это были различные тренинги, мастер-классы, это была акция по по профилактике табакокурения, то есть брось сигареты, возьми конфеты, это были опросники молодежи, и действительно вызывает интерес, и если об этом говорить, то у нас есть шанс того, что этого в обществе явления станет меньше. Молодь с, и берет участь у таких акциях как участники и как волонтеры? Конечно же, то есть в нашей школе волонтеров мы теоретически готовим ребят, в школе волонтеров, а здесь уже идет социально такая практическая их Участие в соціальних акціях. От ребята, які здесь присутствують, вже участвували, было було И Ми действительно видели інтерес і живесть таку активність в участі в этих заходах. Володимире, ви як і Світлана, володар гранту президента для обдарованої молоді. А, у вас дуже цікава, дуже важлива місія це інформування молоді. А, які цілі ви перед собою ставите та а, які завдання ви вже реалізували? Ну, эпидемия ВИЧ-инфекции – это такая эпидемия, которая, я недавно называют еще социальной эпидемией, это такая эпидемия, когда, когда напоминают молодежи о проблеме, что можно инфицироваться, до той поры эпидемия контролируемая. Ее нельзя побороть, но ее можно контролировать. И вот задача моего гранта в данном случае в этом году была, чтобы как можно большему количеству людей, и особенно в дальних углах там, Харьковской области, не только в городе Харькове, где проходят акции, Корректно, правильно, тактично, в то же время разложив по полочкам, проинформировать, привлечь к и проинформировать молодежь, о, не только даже о ВИЧ-инфекции, но и о гепатите, туберкулезе, но ВИЧ мы ставили как один из главных контекстов. Чтобы молодежь знала, как передается ВИЧ-инфекция, а как не передается, потому что здесь же сразу рядом идет толерантность, чтобы не было каких-то мифов, домыслов. Молодежная аудитория области видрезняется от від аудитории міської. Каким чином, можно ли по-иному, якое эту тему? Нет, молодежь везде одинаковая. Только однозначно, что в городе ребята больше знают все таки информации, больше проходят как правило акции, больше проходят каких-то мероприятий, там соцработники работают больше. В областных, вот в районах, точнее городках, вот мы в поселке выезжали, там, конечно, многие очевидные вещи для подростка они как новое. Тим більше, що інтернет в області теж менше городе, ніж у місті, тому іноді немає обривочної інформації. Сергію, а, чи усвідомлюємо от, важливість цієї проблеми, цього питання? Чи серйозно ставиться дійсно до цього? Молодіж слухає, коли говорять. И очень прислушиваются в контексте ВИЧ-СПИДа, им действительно интересно. Это что-то страшное, что-то стыдное, что-то смерть, стыд. Вот такие вот вещи ассоциируются со словом ВИЧ-инфекция, СПИД. Поэтому э, зачастую молодые люди, многие раньше, в всяком случае, просто не хотели даже вникать в эту тему и говорить на эту тему если это преподносится в той форме, в какой она действительно есть, что такое вич-инфекция, как инфекционное заболевание, как предохраниться, что это не ассоциируется со словом смерть, а вот правильно преподношение информации в контексте вида это, наверное, залог осведомленности нашей молодежи, да, и 100% неинфицирования вич в дальнейшем. Я каким чином тогда можно сформировать вот это это лояльное до таких людей? правильно сказали слово толерантность почему оно важно вообще в контексте нашего общества и почему оно важно даже не для вич-инфицированных а для собственно для общества в целом да? один инфекционист лет может так 20 когда не знали еще как же бороться с эпидемией сказал что мы остановим вич-инфекцию тогда когда непосредственно сам вич-инфицированный закроет передачу инфекции в себе сейчас это Вроде чудодейственное такое желание, которое было 20 лет, есть реальностью. То есть ВИЧ-инфицированный человек принимает лечение, и инфицироваться от него уже практически невозможно. Вопрос теперь в том стоит, чтобы все ВИЧ-инфицированные становились на учет, все узнавали о том, что они ВИЧ-инфицированные, э, тестируясь. Именно тестируясь. Потому что у нас, собственно, процентность молодежи, которая тестируется на ВИЧ, крайне мала. Ну, это как бы не очень хорошо. И вот когда все протестировались, все ВИЧ-инфицированные стали знать о том, что они ВИЧ-инфицированные, э, они начали принимать лечение, общество к ним толерантно, это в идеале история. Они не боятся ходить в больницу, они не боятся тест на ВИЧ сдавать, потому что зачастую, как показывают исследования, люди-то, собственно, боятся не последствий заболевания, а преследования со стороны и осуждения со стороны общества. И вот когда это общество толерантно, о чем мы говорим, то есть терпимо к данной группе, то есть к ВИЧ-инфицированным, все люди не боятся сдавать тест на ВИЧ в нашей стране. Абсолютно нормально, как на инфекционное заболевание, которое является хроническим в данный момент. И принимают лечение и не распространяет инфекцию дальше. надеяться, что такая модель будет не утопией, а в принципе реальной ситуацией. Да, да, да. вот, я бы сказал, что э, люди задают банальные вопросы. А как можно заразиться? Когда ты объясняешь, что чтобы слю через слюну заразиться, даже через поцелуй, нужно там, я не знаю, 3 или 5 литров Этой слюны? Ну, то есть Нет. ребята понимают, что это нереально, не та концентрация, невозможно. У них уходят мифы, а нету мифов, нету стигмы, потому что если он знает, что с этим человеком ВИЧ-инфицированным можно здороваться, значит, ничего страшного в этом нету. Если через укус комара не передается, значит, ничего страшного в этом нету. Если это уже, мы даже иногда сравниваем ВИЧ-инфекцию, это как ну, диабет. Их тоже не удивляется, что у человека колется инсулин. Точно так же ничего страшного нету, если человек два раза в год придет в центр СПИДа, сдаст анализ крови, посмотрит свой уровень иммунной системы. Если там уровень иммунной системы ослаб, ему назначили препараты, он их пропил курс и снова на полгода забыл про хлопоту. Главное, чтобы он вот относился с уважением к своему здоровью и при этом не распространял, как бы знал, что он все-таки является потенциально опасным, но ну, то есть это половые контакты, это общие иголки, не стеснялся об этом предупредить. Все. По поводу тех людей, которые уже имеют ВИЧ-положительный статус, да? допустим, опять же, это привлечение их в социальные акции и мероприятия, то есть они сами уже тоже становятся волонтерами, и они могут чем-то помогать другим людям, которые нуждаются в помощи. То есть таким образом они социализируются тоже в обществе, и мы знаем и примеры уже таких людей, такого сотрудничества. То есть они говорят о своей жизни, непосредственно рассказывают ребятам о том, какие ошибки они допустили в своей жизни. Это действительно намного более действенно, чем какая-то обычная лекция Це допустимо від університеті. Так дійсно так все ж таки. Чому саме такі акції, волонтерські акції, такі заходи вони подобаються молоді? І чи дійсно вони стають дієвими у цьому питанні? конечно ну, молодежи прежде всего что нравится наверное, что привлекает это чувство команды это вот уже по опыту можно сказать это то что они находят своих соратников что они могут как-то полезно потратить свое время которое у них есть и действительно для них вот как как называется это мой грант я волонтеры горжусь этим это становится их девизом жизни то есть им приятно быть им приятно помочь вот например что касается толерантности мы эту тему вводим и в школу волонтеров тоже и здесь толерантность идет и по отношению к людьми, к людям функциональными ограничениями в которых это отдельная тема как с ним работать и когда такой человек становится волонтером и когда ему помогали а теперь он может помочь то для него это ну, это очень важно на самом деле. есть еще один нюанс который мы всегда стараемся на акции применять это быстрое тестирование вот это дорогое удовольствие. Хорошо, что в рамках гранта была возможность приобрести тесты, оплатить работу там, врачей, медсестры. Но мы протестировали даже одного человека, например, на, ВИЧ, на гепатит. Мы показываем, что это намного ближе. Это можно делать анонимно, мы рассказываем, что можно пойти точно так же в центр СПИДа сдать тесты. Это не страшно. В расчете на то, что дальше 10 человек, 15 человек, он другим расскажет, что это не страшно. Взяли и спать с крови, например. Да? Вот. И что это не страшно, что он сагитирует потом 10 других людей ребят тоже пойти. Вот как сказал Сергей, вся цена вопроса – это своевременно узнать, инфицирован, не инфицирован. Мы же не стесняемся проходить, например, там, после 30-40 лет медосмотры в поликлиниках. Это считается обычным, обыденным явлением. Вот надо, чтобы инфекции, которые, скажем так, менее наглядны, как ВИЧ, как гепатиты тоже, люди не стеснялись, инфекции даже передающиеся половым путем, люди не стеснялись не по показаниям идти, когда вдруг что-то вот заболело, а профилактически пришел, протестировался, узнал, что здоров, все, ходи спокойно. Это действительно потребую молодь теей информации. Чи ця тема вже дуже відома і всі про неї все знають, чи дійсно ця інформація вона потрібна молоді? Вроді би, а вич инфекции всі знають, вроді молодежь у нас как бы, в этом плані уже сильно научена. Я вам скажу просто по цифрам по Україні, і ви, наверное поймете самі. Буквально, еще лет пять назад основной путь передачі, даже года 4, ВИЧ-инфекція инфекции это было индиционні наркопотрібні, порядка 60%. Сейчас 52% на сегодняшний момент, 52%, временами даже 55%, путь передачи ВИЧ-инфекции, это незащищенный половой акт. Это как раз та молодежь, о которой мы говорим. И вот как раз инфицирование молодежи сейчас становится все больше и больше. И идет такая еще феминизация да, инфекции, то есть очень много э, девушек, девушек инфицируется ВИЧ. Вот Поэтому как раз наоборот сейчас той молодежи, которая не причисляет себя к группам риска, будь то наркопотребители, работницы коммерческого секса, как раз эту группу мы упустили, и вот сейчас вот эти вот как раз, вот эта группа людей, как раз молодежь инфицируется как раз незащищенным половым актом, что показывает статистика нашей страны. Тобто акції, які проходять у всесвітній день боротьби зі снідом з роздаванням контрацептивів, це якраз діє Концепція можливо вважати, того, що це дієвий спосіб боротьби. Все це це ж не контрацепція, як такова ціль показати, що потрібно до своєму здоров'ю відноситися внімательно. Якщо молода людина опиняється в такій неприємній ну, ситуації, що робити, до кого звертатися в першу чергу? Гадаю, що Сергій відповість на це питання. Вулиця боротьби 6. Это областной центр профилактики и борьбы со СПИДом. Это туда, куда молодой человек или не молодой человек, который узнал о своем статусе, должен стать на учет обязательно. Это лучшие специалисты в контексте ВИЧ-инфекции в нашем регионе, в нашей области, да. И они должны проконсультировать. Не надо искать информацию в интернете еще где-то. Надо обратиться всегда за информацией касательно ВИЧ-инфекции. Надо обращаться к специалистам. То есть борьбы 6 – это спеццентр и борьбы 6, офис 6, это через здание от них, там находится моя организация, всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ, где у меня есть консультанты, социальные работники, социальные педагоги, психологи, которые знают, что такое ВИЧ-инфекция э, по роду своего, по своей профессии, скажем так, которые может квалифицированно дать помощь людям. То есть, если обратиться до интернета, то лише за пошуком таких организаций? Данных организаций. Я бы еще хотел добавить, что если человек живет не в Харькове, то практически в каждом сейчас районном городе есть кабинеты доверия. В каждом. И есть, не забывать, нельзя забывать про студенческую нашу больницу, куда человек может прийти бесплатно, анонимно сдать тест. Ну, центры социальных служб, собственно, которые могут тоже дать рекомендации, куда обратиться, где найти специалистов. Для активной молодежи, которая mm -hmm. хочет прийти до волонтерского руху, можно обратиться у центр волонтеров. Конечно, Или... всех приглашаем, нужно. приглашаем к сотрудничеству. Не можно, Спасибо, нужно. Это тоже также отмечу. И каждую пятницу у нас проходят занятия в рамках школы волонтеров. Все ждем. Газпром 6 поддержка, 6 этаж. Разные тематики очень поднимаются. И кроме того, ми там анонсуємо наші акції. Вот сейчас Йолочка буде така замечательна новогодня акція, посвящена на красу помощі дітей з інтернатів, в дітських домов. Потім зараз нужны просто руки. Чим більше буде рук, як ми говоримо волонтерських, тим більше ми зможемо зробити хорошу доброе дело. Я сподіваюся, що наша молодь відгукнеться обов'язково та займе активну соціальну позицію. Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Дякую, що допомогли розкрити цю важливу тему. Сподіваюсь, що наші глядачі відтепер будуть серйозніше ставитися до свого здоров'я та способу свого життя. Ефір програми Молодіжний портал триває. Залишайтеся з нами.